Дамы и господа, у нас unpacking посылки с Китая, с KBD Funds, KBD Funds. Что у нас тут? M1 Mechanical Keyboard Kit. Nice. Погнали. Я выпила. Продолжаем. Ух ты. Beside Studio M1. Короче. Повернем. Как вы видите, кто-то пальцем сувался, чтобы узнать, что там. Но, видимо, коробка непрозрачная, и нечего им смотреть. Это в сторону. Перед нами темно-зеленая коробка с софт-тач материалом. Бархатная такая интересная. И звездочки страза. Короче, поднимаем. Что у нас тут? Какие-то резинки, наверное, гаскет. Хотя это не гаскет маунт. Отвертка их фирменная в кавычках. И всякие шурупы, винтики, болтики. Там что у нас? Кабель угловатый. Braided кабель, короче. И сама клава. Вроде не поднимается, значит внутри ничего нет. Идем дальше. Закроем. Так, теперь подключаем. Давайте сначала покажу, что мы имеем в руках. Черно-золотая. В пленках. Внутренности видны. Давайте так. Выглядит красиво. Светодиоды тут. Сейчас подключим, посмотрим. Собственно, сама кнопка. Вверх-вниз. И подключаем. Опа! Красотень. RGB анимация и все такое. И снизу лампочки. Интересно, как светят они. Надо будет ночью снять. Интересно. И смотрим. Он поднимается. Вот так. И опускается. И опускается. Так. И поднимается. Красота. Впрочем, пока что все. Осталось подождать кейкапа. И пока будем ждать кейкапа, будем свечи смазкой обрабатывать. Так, сниму пока что. Давайте подержу. Так. Что у нас тут имеется? Так, место для стабов. Культурно, аккуратно.
А тут. Красивенько. Ладно, пока все. До встречи в следующем унбоксинге.